У Запоріжжі та Дніпропетровську відбувся фестиваль, присвячений пам'яті поета культур-трегера Влада Клена. Ці два міста вибрані не випадково. Запоріжжі він навчався, знайшов перших друзів серед інших поетів і вперше виступив зі своїми віршами на сцені. В Дніпропетровську він став місцевою поетичною зіркою, а згодом у цьому ж місті пішов з життя. Організатор фестивалю Олександр Мухарев запевняє, такої масштабної фігури, як Влад Клен, бракує сучасному літературному процесу. Те, что в Днепропетровске умерли, они там, наверное, 50-100 лет назад. Ну, такой величины, вот как Влад. Да и то, наверное, они не совсем как бы, занимались такими делами, как он. А это такой свежий пример ну, такого активизма и на Неве поэзии, и на Неве просто организации. То есть аналогов нет. Поэтому он самый ценный как бы, персонаж из тех, которые вот пять лет ушли. Ну, как бы в последние пятилетки это может быть наиболее яркая личность. Ну, в честь него фестиваль, я думаю будет иметь успех, он уже его имеет и в дальнейшем будет развиваться. А дальше просто планируется к пятилетию уже со дня того, как Влада не стала, выпустить книгу в издательстве Воймига, Воймига в Москве. То есть я уже от директора Александра Перверзина получил такое вот как бы ну, добро на составление подобной книги, то есть то, что издана, она очень с мелким шрифтом, и там как бы нет вообще воспоминаний или они ну незначительные мне кажется, то есть вот что ценно, почему такой фестиваль возник, чтобы люди могли как бы увидеть в фокусе Влада как бы с разных сторон І щоб вони могли би, свою пам'ять оживити і попытаться це все зафіксувати уже в електронному відео і це теж можуть стати матеріалом книги. Як головний редактор двох періодичних літературних видань, Олександр започаткував рубрику із поетичними присвятами та спогадами про влада Клена, а не так давно й сам почав публікувати свої мемуари. Меня просто как бы потянуло писать уже мемуары. Я, в общем-то, в традиции дневниковой прозы как бы нашел такие фрагменты, связанные с, ну, со встречами с Владом Кленом. И я долго раскачивался, то есть вот эти три года не мог вообще о нем писать. Там, буквально только абзац у меня появился. Но вот чем дальше, тем как бы яснее вот это большое видится да, на расстоянии тем вот эта вот как бы, формулировка она дает о себе знать что ли то есть мне кажется если конечно еще лет 10 пройдет можно не только даже повесть писать а уже целые тома о владе вот уже с какими-то новыми подробностями то есть эта мифологизация она происходит но пока это на стадии именно каких-то ну наверное вымыслов или слухов вот часто да так происходит а мифологизация она как бы связана и уже с легитимизацией да, в литературе. То есть насколько эти мифы, они должны помогать уже в какой-то идеологической вообще конструкции. Вот в нулевых годах, наверное, Влад, он как раз играл такую вот роль, что ли, ну, одного из ведущих таких вот... Ну, организаторов, да, и он, ну, как бы пик нулевых годов на нем, собственно, и закончился. Дальше уже Десятые годы пошли, они чуть-чуть другие, то есть в стороне от Влада. Ну и, и вот как бы попытка вернуть ту энергию нулевых, конца нулевых, которая вот с ним была, может быть это такое вот, возможно произойдет, возможно нет, но попытаться вам стоит. Останні кілька років життя влада Клена особливо тісно були пов'язані з Дніпропетровськом. Він їздив сюди брати участь у фестивалях, поетичних змаганнях, отримав натхнення для створення літературного альманаху. Для Влада Дніпро став своєобразною стартовою площадкою, тобто навіть не тільки стартова, а скоріше експериментальною площадкою. Якщо в Запоріжжі он, собственно говоря, формував свої якісь наработки по поезії. то в Днепропетровске он их а, демонстрировал и говорил, ребята, скажите, что думаете. То есть для него, собственно, днепровская оценка, это а, был первый маяк. Он сам сказал, что я приезжаю, собственно говоря, к вам, для того, чтобы ориентироваться четко, что вы, что вы скажете. Да, да, нет, нет, я сам буду решать. Но мне важно знать, что вы подумаете. Поэтому Днепр, во-первых, Днепр был Владу интересен, хотя бы потому, что вариант альманаха о котором он мечтал, он мечтал сам сделать альманах, в который он выберет наиболее близких по звучанию себе людей. А примером ему послужил, собственно говоря, днепровский альмонах Стыр. Вот. И он очень попросил познакомить его с Бородиным, с Мухаревым, то есть с ребятами, которые альманах издают. Тогда, собственно, и появилась идея. Я сказал, Влад, приезжай на любое время. Мы тебя всегда рады принимать в гости, собственно, в фестивали и так далее. После, буквально за, за полтора месяца он шагнул дальше сделал больше, чем сделали монах Самое главное, самое искреннее, все, что внутри Влада горело, оно отражалось в его текстах. Я считаю, что в текстах оно и пойдет дальше. Да, те люди, которые его знали при жизни, те люди, с которыми, которые с ним общались, которые, скажем, попадали в поле его влияния, в поле его харизмы и обаяния, они уже никогда не забудут это. То есть, потому что такую часть внутреннего мироздания исключить из себя просто уже невозможно. Но і останется состояние определенно внутрішньої тоски, тому що без цього дополняющего космоса ти чувствуешь, як твоя вселенная теряет какую-то значимої честь. Культурна діяльність влада Клена поширювалася далеко за межі Дніпропетровська та Запоріжжя. Зокрема, в Вінниці вже встановлено меморіальний об'єкт на його честь. Добре, пам'ятають влада і в Харкові. Влад действительно мог зацепить какие-то глубинные струны, человек открывался по-настоящему, или же если этого не происходило, ну, наверное, все-таки Влад не принимал такой формы общения. То есть если это общение помимо творческого еще и человеческое, то оно должно быть максимально искренним. Ну, собственно, такими были все его стихи. Вот. И когда у нас появлялась возможность просто поговорить, вот такие э, минуты такого общения, они действительно стоили очень многого, потому что за ними стояла личность собственно говоря, любой автор – это в первую очередь личность, человек, создавший эти произведения. Те, кто читают только сами тексты, они видят верхушку. Они не видят, как возникало, почему возникало. У нас была возможность все это увидеть вживую и об этом поговорить. Вот этим для меня Влад был всегда очень интересен. Влад был не только участником, он был очень чутким критиком, он был очень внимательным наблюдателем. У него не было гордыни из серии, вот если я не участвую, мне это не интересно. Он приезжал туда для того, чтобы увидеть других людей, а потом эти эмоции и впечатления отдать еще кому-то, то есть поделиться этим. Поэтому и в Харькове, разумеется, тоже он бывал, мы пересекались часто, и когда была возможность мне что-то ему показать, я всегда с удовольствием это делал. Я понимал, что если я отдаю что-то этому человеку, оно не пропадет бесследно, и оно действительно пойдет куда-то дальше. То есть все события, которые у нас были и в которых он принимал участие, они действительно имели впоследствии какую-то резонанс. Під сейчас фестивалю друзья згадували свои першие знакомства с виршами Влада Клена, а его перші кроки в поэзию добре пам'ятає матер поэта Вира Гаврилівна. Влад начал писать еще в довольно детском, совсем маленьком возрасте, что где-то он уже с четвертого класса, но такие более-менее детские у меня до сих пор тетради то есть с детскими стихотворениями. Печатался он где-то уже в пятом, наверное, классе в нашей газете. Ну и вот там руководитель литературных этих, вот мы живем в селе, а это в Каменке в районе. Он решил сделать правки там и что-то где-то выбросил, кто-то где-то подставил, получая газету. Тут прочитал и расстроился, написал с верхними буквами. Козел. Значит, это было у него как обидели его. После этого он перестал с прессой в таком юном возрасте. Вот. И в это время он стал говорить, что я буду поэтом. Ну, я, как говорится, ну, не восприняла это серьезно, детское увлечение, это все приходящее и уходящее. Но поскольку он интересовался и очень много читал, оно как-то у него само заложилось. От этот На сьогодні існує вже кілька припущень, звідки у влада виник такий псевдонім. Часто його пов'язують з ім'ям українського поета, перекладача та літературного критика Юрієм Кленом. Та це далеко не так. Він одразу сказав, мама, я буду владом Кленом. Я задала вопрос: а по чому кльонам? А... на территории школы росли клены и уже огромнейшие были клены и вот на них вот этих вот вертушек вот семена, семена эти вот они до того их много всегда и они ветром разносятся и он мне говорит мама, посмотри сколько разносит семян клен а потом сколько вырастает молодых дерев, деревца вырастают молодые сколько получается кленовая роща вот. Но и поскольку я не в это не вникала, не интересовалась, как-то это все проходило. А потом уже я работаю в библиотеке, много с литературой работала. Оказывается, дерево-клюно клена это растение путешественник, который разносит свои семена не только вот здесь, где оно растет, а на многие-многие, даже тысячи километров. Вот и он вышел, и что -то... он тоже путешествовал, как тот клен. Примітність фестивалю в тому, що він зібрав не лише поетів і друзів Влада Клена, а й шанувальників жанрової прози. Як складову заходу в галереї Ленін представили роман «Фімуль Вінтер», що оповідає про мандрівників між світами. Ідея створити твір, народилася кілька років тому на семінарі фантастів початківців в Партиніті. Ізначально, коли я поки кинула кліч, давайте народ зберемося, будемо писати, е Мінялася на. Вона... В состав команды несколько раз. То есть кто-то заявлялся, да, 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 я хочу писать и участвовать, интересно, потом справил. Кто-то сразу спрашивал, какие перспективы. То есть где это будет напечатано? Я говорю, ребят, ну это литературная игра, это эксперимент, это интересно, давайте пробовать. Ну, не ради публикации, не ради а просто но это же очень клево попробовать такой новый способ работы. Вот, в итоге команда собралась, получился именно соавторский роман, то есть просто шесть соавторов. Потому что когда мы пытались писать как Береме, ну мы в итоге поняли, что хотим более серьезного результата, чем может дать Береме. И тогда мы сели, ну Береме, знаете, да, пишет кусок, другой не читая, следующий. Мы в итоге сели, обсудили, наметили схему, расписали схему романа. И просто расписали, кто что пишет, распределили и писали. Писали, получается, еще около года. Я вообще называю этот роман роман четырех семинаров, потому что на одном идея, на другом обсуждение и распределение ролей, к третьему он был готов, и к четвертому он опубликован. Роман Вінтер. плід спільної співпраці російських та українських письменників, що вийшов у московському видавництві сніжником, котре орієнтується на пошук нових імен у фантастичній літературі. Це всі молоді автори, це всі автори нашого семінару. Тільки посторонніх тут нет. Ігор Віріснів, молодий автор, автор романа Лунний звір, який розбирався на тому ж семінарі. И он, у него уже ряд премий есть, у него серебряный кадуцей за дебют в 2011 году. Олег Силин был отмечен в этом году, он из Киева, киевский молодой автор, был отмечен в этом году на Евроконе как молодой автор. Юлия Скуркис, это питерский, питерский автор, у нее вышел роман недавно дебютный, тоже по итогам семинара назывался он «Роковая страсть», по-моему. могу ошибиться сейчас. Вот. Мы с Леной Красносельской, она тут ходит где-то, пока в романах, в сольных романах не отмечены, но у нас на рассмотрении лежат в издательстве романы наши написанные, плюс в сборниках выходят рассказы и повести. Своїми враженнями від участі у проєкті, також темою романів, що готуються до друку, із нами поділилася запорізька письменниця Олена Красносельська. Є хороша пословиця, дві одна голова хороша, а дві лучше. Так от, цей проєкт – це, це шість голов. Це огнедишащий дракон з шістю головами. Всі голови спорять, не згадуються, але дракон летить вперед. Це дуже цікавий проєкт, Многогранний, багатослойний. Це шість взглядів, на одну тему. Моя любимая тема — это сохранит ли человечество в своем развитии основные принципы вера, надежда, любовь, то, что заложено было в, человек, в человечестве изначально, в далеком будущем, сохранит ли эти ценности человека стены спасительная обрежь, осталось только просочиться, сам Бог велел, терпи ключица, снаружи нам помогут птицы, слепые вестники надежд, вся суета гроша не стоит, все небо стянуто дождем, гортань раскатывает ком, лавиной нежности влеком, я все проклятие шлю покою, я все спешу восстать с собою, сбежать, не ведая стыда, туда, где сонные стада топтали травы и цветы, стены спасительная ты.